На этом совещании были передовые люди, которых я сейчас помню, Бусвигин с Горьковского завода, Крымного транспорта Донецкой железной дороги, сметанин обущик, сельском хозяйстве, Паша Ангельна и ряд других, других товарищей, которые последовали нашему примеру. И наша сторона получила дополнительно угля, металла, всех видов другой, продукции в громаднейшем количестве. Затем были созданы школы по высокой производительности значит, труда. Эти школы были и у нас на Центральной именно, в Горловке были, в Янайке были, да не только в областях Донецка. Это а были школы созданы по всем угольным бассейнам начиная от Грузии и кончая Дальним Востоком. И народ работал честно, добросовестно. И отсюда как раз хорошо работали, получался хорошие заработки. Заработки достигали очень большие, народ был доволен. Правда, отдельно были товарищи недовольны, но для нас это было очень даже хорошо. Люди працы справжние господари своей страны. Заради неї, заради інших людей відточують вони свою майстерність, знаходять найбільш досконалі виробничі методи, підвищуючи тим самим продуктивність праці. А далі економія матеріалів, поліпшення якості продукції, раціональна організація праці, ось в чому знаходили свою незвичайну романтику, послідовники Стаханове. В ті незабуваємі дні. Народный комиссар тяжелой промышленности Сергор Женикидзе прислал телеграмму. В ней говорилось: "Путь, указанный товарищем Стахановым и другими, путь к победе угольного Донбасса. Прошу передать мой братский привет замечательным людям угольного Донбасса". Алексей Григорьевич, расскажите, пожалуйста, об этом более подробно. Узнал об этом Сергор Женикидзе, который уделил большое внимание. Что это что-то будет. Что-то новое в нашей жизни в угольной промышленности. Вот, тут она как раз и так и получилась. Тут вот и в Горловки пошли, нас поддержали. В других районах бассейна. Урал, Сибирь, Караганда, Дальний Восток. Весь. Размаху, громадничаю. Это кадры до военной кинохроники. Под крылом Асавьяхимовского самолета всесоюзная кочегарка. Так выглядел Донбасс в годы первых пятилеток. И когда сегодня смотришь эти кадры, наплывают образы тех лет. Звучит индустриальный грохот первых пятилеток. Трудовая симфония Донбасса и страны встают как живые образы героев этих пятилеток. Прежде всего, конечно, для нас это образы наших земляков, Макара Мазая, Никиты Изотова, Паши Ангелиной, Игната Жукова, Петра Кривоноса и многих других. Сегодня... В гостях у Алексея Григорьевича Стаханова дорогой гость Константин Григорьевич Петров, работавший в 1935 году порторгом ЦК ВКПБ на шахте Центральная Ирмина. Константин Григорьевич, вспомните, пожалуйста, как партийная организация шахты поддержала тогда это начинание. Партийная организация поддержала это дело с, с первых минут, если можно так выразиться. Когда было утром, 6 часов утра подсчитано в шахте еще, что вырубили 102 тонны угля, был срочно созван пленум партийного комитета, который заседал прямо на шахте, на котором я, как портор ЦК ВКП, доложил партийному комитету, что произошло и какие результаты. И партийный комитет принял постановление, с которым я по поручению паркома выступил на первом э, посменном собрании зачитал его и призвал всех шахтеров последовать примеру Стаханова и развернуть движение за высокую производительность труда. Партийный комитет после этого дела наметил целый ряд мероприятий, которые выражались в том, что мы проводили совещание, во-первых, забойщиков, на котором выступил Стаханов, Собрали мы партийное собрание. Значит, если можно выразиться, что чрезвычайный пленум партийного комитета принял тогда такое постановление. Считать, что Стаханов Алексей Григорьевич в ночь с 30 на 31 августа за свои рабочие 6 часов установил мировой рекорд производительности отбойного молотка, дав 102 тонны угля. Пленум шахпаркома отмечает, Огромную заслугу товарища Стаханова в установлении мирового рекорда и считает, что он добился его потому, что овладел техникой дела, сумел оседлать ее и выжать из нее все возможное. Плену отмечает заслугу начальника участка Машурова, было решено занести имя Стаханова на доску почета, выдать ему премию, предоставить новую квартиру со всей необходимой обстановкой, выделить для него семейную путевку на курорт. Одновременно пленум постановил развернуть соревнования забойщиков за звание лучшего мастера отбойного молотка. Алексей Григорьевич, но ведь потом вы свой рекорд сами же побивали, да? Через некоторое время мне пришлось повторить, и я за смену вырубила 175 тонн. И, и потом дальше... И последний рекорд перед тем, как уезжать нам в академию на учебу, был, был еще один последний, 200, 227. 227. Значит. Так что он ну, мне пришлось первый, второй и третий раз значит, спускаться в шахту, повторить и закрепить первый рекорд. Что она, 102 тонны на отбойный молоток – это не предел. Значит, на 175, 200 с лишним, 227, значит, на отбойный молоток можно было больше добывать. Стахановское движение явилось яркой страницей в истории нашего государства, в истории нашей партии, как дело мощное, нужное и принесшее колоссальнейшую пользу нашей Родине. До 1937 року Всю країну охоплює Стаханівський рух. Сам же Олексій Стаханов до цього часу залишає вугільний Донбас і перебирається до Москви. Він у Зеніті слави. Перед ним відкриваються неймовірні горизонти. Саме стахановцям присвячується фільм режисера Сергія Юткевича за сценарієм Олексія Каплера Шахтарі, знятий у 1937 році. Фільм Шахтарі. Являю собою яскравый документ эпохи. И вот сейчас в эту книгу, в этот список замечательных людей, замечательных героев, которых воспитала наша великая ленинская сталинская эпоха, сегодня вписывает свое вчера еще никому неизвестное имя. Бабылев Матвей Иванович. Забой! лев, молодец. Галя, Галя, закройтесь, горло запростудите. Нет, ты Ну как? Здорово, здорово. Тон 120 будет. Ого! Кто сказал, что у меня нет таланта? Так діла, можете вашому професору посилати телеграм. Ми його норму перекрили раз в 20. Для начала. Герой нашої сьогоднішньої передачі незабутній, легендарний, Олексій Стаханов, багато разів спускався під землю і піднімався, як то кажуть, на гора до сонця. У минуле відійшла ціла епоха, яка зробила ім'я цього самого легендарного на всій планеті людини праці, символом цієї епохи. Але в історії залишився період життя великого народу, який побудував індустріальну державу на ентузіазмі і всебічному підйомі. Маятник якого е, вільно або ж мимоволі гойднув вперед саме він, Олексій Стаханов. І нехай, можливо, хтось сьогодні не погодиться з вищесказаним. Але ж і нині, і от саме сьогодні, час і розставляє всі крапки над «і». І. Я хочу сказати, що саме ось такі події. І саме такі люди з такими рекордами, з такими іменами пам'ять про них не підвладна часу. І тому продовження триває. А на сьогодні все, шановні, я прощаюся з вами, бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей.